Так, ловите лайфхак. Так, серьезное лицо. Солнцезащитные очки всегда в машине нужны, потому что иногда светит солнце, а козырьком не спасается. Козырек отвалился. Так, а когда солнца нет, куда деть очки? То есть нету места, допустим, у вас. Ловите лайфхак. Приобретайте в магазине вот такие вот крючочки с липучей лентой. Ага, значит. Отклеиваем. Прибениваете на лопнах. И все вот так вот. Опачки одел. И нормально потом, когда понадобилось, одел. Оп. И, блядь, отвалился нахуй.